осталась одна забава. Пальцы в рот и веселый свист. Прокатилась дурная слава, что похабник я и скандалист. Ах, какая не дай бочай, на газете слышать бочай. Жалко мне, что я в Бога верю. Грустно мне, что не верю теперь. Золотые далекие дали, где сжигает мешка и мяч. И похабница я, и скандалил для того, чтобы ярче гореть. Поэта ласкать и кордя быть, пиковая на нем бежать. Розу белую с черной жабой я хотел на земле поменчать. Пусть не сладились, пусть не сбылись эти помыслы розовых дней. Ну, кучетик дружек не дили, значит, ангелы жили в ней. Так вот. Хотели личи мучи отправлять не в край, но я хотел подпросить при последней минуте тех, кто рядом будет со мной. Чьи мои чашки за неверные благодать. Так положите меня в русской рубашке под оконами.